Всем привет! С вами Настя. И сегодня со своей подругой Настей я снимаю чалы чалы Меня ке ке О, кстати, Сейчас быть. 12 часов Сейчас ночи. Очень, прям, страшно. очень страшно. Мы одни дома. И мы передаем наши... Подружки Кузнецова, огромный привет! Благодаря тебе мы с Настей решили снять это видео. Что ж, давайте приступим. И мы даже взяли страха. Первый, вопрос стандартный. У нас у нас чуть -чуть... Первый вопрос стандартный. Первый вопрос стандартный. Чарли, Чарли, ты здесь? Так чуть-чуть подправим. И мы даже страха взяли, прикинь, что нам страшно. Чарли, И Чарли, ты здесь? Отвечает. Чарли, не отвечает. Чарли. Чарли, ты здесь. Он здесь. Поставь и спросим, в этой левой этой комнате, нереально. Нам все, не подумайте, что это мой дом, но вообще страхово. У, у нас 12 часов ночи, прикиньте, дома одни, вызываем Чарли. Нам даже руки, трясут, я не могу поставить, как даже. Видите, даже страха взяли. Так он без одной ноги. От страха оторвали. М да, разжевал от страха. Да, так что мы вообще дол долго не решились, но это я Настю говорила. Чарли, Чарли, ты в нашей комнате. Отвечает. А мне очень страшно. Давай, Настя, еще раз попробуем. Чарли, Чарли, ты в нашей комнате. Мама, честно. О, ужас какой был. Мы вообще, нам было просто... очень страшно. И вы сами все видели. Да, вы сами все видели. Нам было очень страшно. И чтобы узнать, был ли Чарли здесь, да, мы оставили сам... тетрадку. Что Она какой... была пустая. Давайте посмотрим, что с ней случилось. Там, там какой-то шаг слышали там, да? Да. да. И мы подумали, может быть, это соседи, а может быть, это... Здесь написано, плохо видно, но здесь написано I kill you, ха-ха, из-за корючки. Настя, ты знаешь, как приводить Закилю? Да. Как? Я вас убью. Я убью вас. Да ха -ха. да, ха, ха, блин. Что ж, не повторяйте это чёлчи никогда. Да, не повторяйте. Что ж, всем пока. Да. С вами была я, Настя и моя подружка Нам Настя. было страшно. Ставьте Настя, лайки. Настя, нам было очень страшно нам было очень страшно. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока. С вами была я, Настя, с моей подружкой Настей.